Меня зовут Володя Кошкин, я учусь в 9 Б-классе, я довольно творческий человек. Я играю на гитаре, пою, немного рисую и очень люблю танцевать. Мое увлечение танцами может не оценить только сосед снизу в моем доме. Я люблю пробовать все новое. Так я пошел на степ. И для финала я подготовил нечто особенное. Танец про страну, где есть коррида, быки, тореадоры и, конечно же, пасадобль. Именно его я и буду исполнять. Спасибо. Голосуй за меня.